Помню, у меня была девушка. Очень хорошо ее запомнил по нескольким причинам. Она не была красавицей, и ноги у нее не росли от ушей. Она была моложе меня на 6 лет. Мне тогда было 22, а ей, как следствие, 16. И она была той, которую многие могли использовать, в том числе и я. Она была наивной молодой девчонкой, симпатичной и немного скромная. Я никогда не воспринимал ее всерьез. Она была малышкой для меня. Она казалась мне такой молодой и непорочной, что я боялся порой целовать ее. Но я никогда не давал себе слова быть однолюбом. Я спал со многими женщинами, даже когда меня ждала моя малышка. Она знала об этом, знала и всегда молчала. Мы гуляли по парку, я обнимал ее за плечи, и она просила смотреть ей в глаза. Просила не лгать, просила любить вечно, дарить себя и свое тепло. Просила того, чего я не слышал. Я соглашался, кивал головой и обнимал ее за плечи. По ее щекам текли слезы, и у меня появлялось отвращение к самому себе. Я считал себя жалким, а ее жалкой. С тех пор я запомнил ее плечи. Она любила меня, а я никогда не говорил ей этого. Я не любил ее, я любил ее плечи. Любил ее физически, но я никогда не говорил ей о чувствах, потому что их не было.